Очень многие люди находятся в стрессе. В стрессе проявляется такое явление, как бруксизм. Очень часто люди сжимают зубы по ночам, а есть люди даже с дневным бруксизмом, при этом скрипят зубами или просыпаются с болями в области жевательных мышц. Я хочу вам дать совет. Вы можете сделать самомассаж. Вот здесь находятся жевательные мышцы. Вы их можете перед сном просто помассажировать. Как любой массаж, он должен быть комфортный, приятный. Здесь находится височная мышца, она такая широкая. Ее тоже желательно помассажировать. И заодно можно помассажировать трапециевидную мышцу. Если вам кто-то из родственников может это доставить вам удовольствие, еще лучше. И таким образом вы обеспечите себе более комфортный сон, более приятное просыпание. И пока вы либо пройдете этот период стресса, либо он сам пройдет, либо ваша жизнь будет более комфортна, или же вы решите, что пора обращаться к стоматологу, который вам сможет в этом помочь, потому что в конечном итоге изготовление капы очень важный и необходимый предмет в современной нашей стрессовой жизни. Подписывайтесь на наши обновления.